А у нас тут зима пошла. Так, ну что, мои карамельки, у меня сегодня утилизация продуктов. У меня есть немного печени цыплят. Ну тут, блин, наверное, грамм 300. Я почему-то думала, что будет больше. Короче, посмотрим, что из этого получится. У меня есть сметана, которую нужно доесть. Кефир, который просрочился на 1 день. Я планирую сделать оладушки. Значит, мне и для оладушек, и для печени понадобятся яйца. Оладушки хочу попробовать сделать с начинкой. Никогда не делала. Это, короче, домашнее варенье. Мне кажется, что оно из абрикосов. Но я могу ошибаться. И еще мне пришла в голову, в которую мысли приходят только умирать, идея, значит, использовать вот такой сыр с печенью. Ну и, конечно же, мука нам тоже понадобится. Ну что, давайте начинать. Печень немного порезала, добавила яйцо, немножко поперчу. Ну ёп. Посолю. Добавлю немного молока. Ну и, наверное, ложки 2-3 муки. Вот так вот. Так, все вот это сейчас буду взбивать блендером. Вот такая ерунда у нас получилась. Единственное, немножко я подсолила. Есть у меня 2 сковородки для блинов. Одна вот такая, купленная когда-то за 500 рублей. И вот эта в миллион раз, которая дороже. И, короче говоря, на вот этой жарится быстрее, потому что она потоньше. Поэтому, наверное, на ней я и буду жарить. Налила я тут чуть-чуть маслечка. Буду смазывать. Не люблю жирные. И блины жарю. В тесто не добавляю масла. Всегда смазываю сковородку. И тут, наверное, буду так же делать. Решила, что на весь диаметр я не буду делать блинчики такие большие. Вот такие подойдут. Ну, у меня теста маловато, чтобы печь какие-то большие блины. Оставим так. Вот так вот. Только что-то он поднимается, хотя я ни соду, ничего не добавляла. Второй пошел. Собственно говоря, у меня получилось 7 таких блинчиков. Сейчас еще подготовлю ингредиенты для начинки. Для этого пережарю лук, морковку. Добавлю немного чеснока и майонеза в сметану. Натру сыр на терке. В общем, все я подготовила. Вот она, зажарка из лука и моркови. Здесь примерно 50-50 сметана, майонез. Чеснока добавила, немного подсолила и натерла сыра. Первым делом я буду... Одной рукой неудобно. Смазывать блинчик вот этот. Сильно много тоже не надо. Потом присыпаем сыром. И потом будем выкладывать немножко зажарки. Собственно, вот так примерно все выглядит. Сейчас кладу еще один блин и продолжаю так со всеми блинами. И на выходе у нас получается вот такой бенто-тортик, которому, естественно, нужно настояться. Ну, я не могу сказать, что он какой-то супер жирный. На самом деле это полезно. Я понимаю, что печень немногие любят, но периодически ее нужно есть. Она очень хорошо, говорят, повышает гемоглобин. Собственно, поэтому она у меня здесь и появилась, потому что у меня гемоглобин низкий. Отправлю в холодильник. Ну и, наверное, пробовать я его буду только завтра. Для оладушек у меня есть уже определенный рецепт, по которому они, может быть, получаются не самые пышные, но хотя бы не самые тонкие. Для него нам понадобится 300 мл теплого кефира обязательно. Одно яйцо теплое, комнатной температуры. У меня вот оно грелось на батарее. Спасибо, что не вылупилось. 200-300 грамм муки. Где-то 2-3 чайные ложки сахара я добавлю, потому что у меня еще будет начинка. Щепотка соли и 0,5 чайной ложки соды. Значит, смысл в том, что соду я добавляю самой последней. Раньше я ее сразу добавляла в кефир, чтобы шла реакция. Но нет, сейчас я смешаю все. Яйцо, муку, соль, сахар. С кефиром перемешаю. Потом только добавлю соду и дам тесту постоять, ну, где-то минут хотя бы 15.
Вот такое достаточно густое тесто получается. Я уже добавила сюда соду. Оставляю минут на 15, можно больше, ничего страшного. Жарить буду на маленькой, наверное, сковородке. Большая у меня занята с мясом и подливой. Короче, тут, наверное, будет вмещаться штуки 3. Что хочу? Сначала, значит, небольшую порцию теста на сковородку, пускай оно схватится. Потом попробую выложить немного варенья вот этого и сверху покрыть еще одной порцией теста. Посмотрим, что получится. Вот так вот. Вот так вот. Так, ну один комом, но не расстраиваемся, девочки. Ну, вот этот оладушек, он, наверное, должен был погибнуть, потому что у меня, когда я его переворачивала, на нем сломалась лопатка. Вот. Ну что, посмотрим сейчас, получится, не получится. Так, попытка номер 2. Не, ну вот эти плюшечки прям получше у меня получились, да? И они еще у меня на более медленном огне жарятся. Не обращайте внимания на то, что масло только в одной стороне. У меня капец какие кривые полы. Ну что я вам хочу сказать, мои карамельки. Посмотрите, какая красота получилась. Я могу сказать, что я попробовала тот каличный оладушек, который был один из тройки. И это очень и очень вкусно. Тут в чем смысл? Нужно просто приспособиться. У меня из всех вот этих 10 только из одного попыталась вытечь варенье, но, судя по всему, ему и так нормально. То есть, ну, проблемы в этом не вижу. По факту из такого количества теста у меня вышло 11 оладушек. Один из них я съела, а остальные, ну вот, пожалуйста, очень красивые, они очень вкусные, они пышные. Я, скорее всего, поделю их порционно по 5 штучек и заморожу. Будет у меня такая заготовочка, мужу на работу дам. Оладушки очень хорошо переносят, кстати, заморозки. Ну и по традиции, слава тебе, Господи, что у меня есть посудомойка. Все, всем счастливо и пока.